Так, ну вот заслонку сделали, сервопривод, подключили к штатному. Ключик нажимай. На скрип не обращайте внимания, короче, надо будет смазать. Нажимай еще раз. Вот снизу видно, вот тут заслонка закрывается. То есть открываем либо с улицы воздух, либо с салона. С салона вон там, ну, на других видео было видно, там гофра идет. Еще раз нажми. И еще раз. Ну, все, вот так работает.